Та-да-да-да. Юху! Ну что же, всем привет, с вами Егор, и вы на канале Tenshel. Рад вас, как говорится, видеть на своем канале. Сегодня я снова продолжаю проходить и играть в игрушку Geometry Dash. Ну что же, сегодня в этой серии я собираюсь пройти один очень долгий и длинный Excel уровень. Уровень называется Official Travel. То есть в этом уровне собраны абсолютно все официальные уровни, от Stereo Madness до Finger Dash, кроме одного единственного уровня Dash. Так как уровень был еще построен задолго до версии 2.2, то есть уровень был построен еще в версии 2.1, поэтому одного уровня не хватает. Ну ладно, как говорится, будем проходить без него. Так что не знаю, насколько длинным получится это прохождение. Уровень достаточно долгий и длинный. Одна практика у меня заняла 133 попытки и целых полчаса. Хотя уровни достаточно легкие, но уровень настолько длинный, так что даже обычная практика заняла целых полчаса, 30 минут. А прохождение там, наверное, час-полтора, может, займет. Тем более еще, если даже буду проигрывать на каких-то обычных легких местах. Поэтому даже не знаю, что получится, но как-то-нибудь попытаюсь пройти. Но я поставил себе для этого уровня целых 3 условия. Первое, то что я попытаюсь пройти не на 100%, а попытаюсь пройти на 50%. Потому что если я буду проходить до 100%, то это займет фиг знает сколько, поэтому попытаюсь поставить до 50%, то есть до половины, но может чуть больше, за сколько получится. Второе. Попытаюсь, всего мне будет дано 3 попытки. За эти 3 попытки я должен буду попытаться поставить половину пройденного уровня. Ну и третье, самое главное, не сдохнуть где-нибудь. Попытаться поставить 50%. Так что вот такие дела, ребята. Самое главное, как говорится, не забудьте подписаться на канал, нажать колокольчик, поставить лайк. Оставляйте свои комментарии, комментируйте, рассказывайте своим друзьям. Ну, самое главное, всем приятного просмотра и приятного аппетита. А я, как говорится, перехожу к самому уровню. Ну что же, вот он наш уровень Official Travel by Decode. Insane уровень. 174 попытки. Это у меня заняла одна практика. Ну, я решил немножко поиграть. Поставил еле как 41%. Но я решил, что там дальше все, хватит уже. Это для серии надо оставить, поэтому все. Также из-за того, что уровень длинный, не зря здесь написано Excel. Самым длинным Excel уровнем, который я проходил, это был Medium Demon Reanimation, который я проходил уже 1,5 года назад. Тогда я его еле как прошел, но все-таки я смог его пройти. Но этот уровень не сложный, сложный уровень только тем, то что первое, он длинный, второе, можно хоть где сдохнуть, ну и третье, даже не знаю, что сказать насчет этого. Так что долго тянуть не будем, сразу переходим, потому что неизвестно будет, сколько длится само прохождение.
Ну вот, все, хватит с официальных уровней, все, это завершающая серия, так сказать, финальная можно сказать, по официальному уровню. Но у нас погнал, как говорится, драйаут. Ну, драйаут тоже не сложно, это уже нормал уровень, тоже ничего сложного. Здесь уже добавлен режим гравитации, изменение гравитации. Вот сейчас до нее как раз я дойду. Помню, когда-то давно я только начинал играть в Geometry Dash и не мог никак пройти режим перевернутого куба. Много раз вдыхал. Но со временем мой скилл поднялся, натренировался, и я просто стал на изи проходить, как говорится. Если у тебя, например, что-то не получается, ты должен стараться, как говорится, оттачивать свое мастерство. И все со временем получится, потому что если у тебя нет ошибок, значит ты идешь не по правильному пути. А если есть ошибки, как говорится, на ошибках ты учишься, и со временем у тебя все получается. Вот тогда будет успех, ребята. Ошибки бывают у всех, все допускаются ошибки. Потому что только на ошибках можно стать успешным. Потому что раз ошибку допустил, два ошибку допустил, а вот на третий раз уже не допустишь. Потому что ты уже набрался опыта, можно сказать. Так, погнал. А, да, вот все. Так, погнал уже 5-й уровень. Это бейс, автор бейс. Хард уровень. Тоже ничего сложного не должно быть. Можно сказать. Просто легкий уровень. Раньше я его проходил за одну попытку. И сейчас тоже, конечно же, пройду за одну попытку. Музыка такая прикольная. Хорошо, что музыка без всяких прав авторских, всяких там и так далее. Зато никаких нарушений, ничего не будет. И здесь прям музыка прям подобрана, прям как раз под уровни. Просто спокойная, тихая, не шумящая. Без всяких АП. Короче. И как раз по длине уровня. Но если у меня была одна практика 3 часа, ой, где-то полчаса, то уровень максимально длится, ну, минут 25, может меньше, может больше чуть. Затупил. Короче, вот и первая попытка уже прошла, поставил 20%. Да уж. Конечно, я так немножко подтупил. Надо стараться поменьше разговаривать, поменьше говорить и просто спокойно проходить. Ладно, сейчас попробую дойти до того же места и начать вторую попытку. Всего у меня их 3. Так что погнали. Так, ну что же. Вот я еле как наконец-то дошел до того момента, на котором я сейчас сдох. Сейчас уже начнется вторая попытка, поэтому попытаюсь и попробую поставить, как говорится, побольше. Самое главное, это снова где-то рядом тут не сдохнуть, поэтому сейчас собираемся. И поэтому на второй попытке попытаюсь намного больше поставить, поэтому все, погнали. Так, здесь уже стоит быть немножко аккуратнее, но уровень легкий. Но почему-то какими-то непонятными образами я погибаю. Может потому что это просто я много говорю и все. Просто стоит сосредоточиться, сконцентрироваться и просто молча проходить. Сейчас еще скажу пару слов и там дальше все. Буду спокойно проходить. Без всяких разговоров. Так, уже начался Gun Let's Go. Тоже несложный уровень, поэтому труда не составит. Но было пару моментов, на которых я погибал. Но я думаю, в этот раз ничего не должно такого страшного. Я думаю, прям что-то язык заплетается из-за того, что напряжение, блин, такое. Думаю, не проиграю. Вообще, по идее, такие уровни стоит только на стримах проходить, а не на видео, потому что на видео очень долго проходить, а вот на стримах, например, где-то 1,5-2 часа, думаю, самое то. Длинные или такие сложные разные уровни, я думаю, стоит проходить на стримах вообще. Но пока стримами и прямыми трансляциями я не пользуюсь, но может как-нибудь, когда-нибудь все-таки я возьмусь и буду тоже, и как-нибудь соберусь и все-таки проведу свой первый стрим или трансляцию. Как-то давно, еще год назад или 2 уже почти хотел провести свою первую трансляцию, свой первый стрим. Но что-то у меня там не получилось, какая-то фигня произошла, и я вообще забыл. Ну вот, надо будет как-нибудь постараться провести.
Но сейчас не об этом. Сейчас главное сконцентрироваться спокойно нужно и просто спокойно молча проходить. Ладно, уже 26% и начался 7 уровень. Это у нас джемпер. Все, поменьше разговору, только действий. Просто хочу поменьше говорить, чтобы с этими разговорами не запутаться и нигде не проиграть и не сдохнуть. Если я даже за 3 попытки не поставлю 50%, да и фиг с ним. Просто очень долго проходить. Ну, просто долго очень проходить. Это просто нереально. Пока что для меня такое проходить. Может, в будущем как-нибудь буду стараться проходить. Так, уже 30%, но с каждым разом все ближе и ближе к 50, к половине. Хотя бы за 3 попытки 50% поставить половину. Да, жизнь ГДшера нелегка. Постоянно надо быть в напряжении, стараться проходить более сложные уровни, чтобы скилл и опыт нарастал. Так что, как говорится, ребята, нелегко быть ГДшером. ГДшером быть нелегко. Geometry Dash это одна из самых сложных игр во всем мире. Ну, может быть, еще сложнее есть игры Geometry Dash. Но что есть, то есть, ребята. Так, уже обратные режимы пошли. Здесь сложность уровня все нарастает и нарастает. В этом уровне тайм-машин вообще много шипов тройных. Просто жесть. Жопа конкретно, ребята. Простите меня за это слово. То, что вылетело у меня. Ну ладно. На видео и на стримах и во всем не такое происходит. Только ё-моё. Вот и вторая попытка пролетела. Поставил 35%. Да, конечно, такой себе рекордик. Это все потому, что из-за волнения, из-за напряжения, просто уровень настолько длинный, просто прям не хочется, прям, вот почему-то, не знаю, берет меня какой-то страх просто, страх почему-то берет, прям то, что сейчас возьму и проиграю, прям. Вот в этом месте взял, сдох. Ну, надо, как говорится, держать себя в руках, без всякого стресса, без всякого напряжения, проходить. Поэтому сейчас наступает последняя, третья попытка. Сейчас дойду до того момента и попробую, как говорится, уже на третьей последней попытке все-таки поставить 50%. Если не поставлю 50%, ну и ладно. Хотя бы поставил сколько там. Сколько поставил, столько поставил. Скиллу и опыту еще со времени стоит поднабраться, как говорится. Поэтому сейчас я окажусь на том месте, на котором я проиграл, и с того момента начнется последняя, третья попытка. Попытаюсь поставить, как говорится, побольше рекорд. Так, ну что же, ну вот и, как говорится, я дошел до того места, на котором я сдох второй раз. Все, сейчас наступит последняя, третья попытка. И, как говорится, на этой последней, третьей попытке я попытаюсь поставить побольше престижного рекорда. Но я буду проходить молча, без всяких разговоров. Если я буду проходить с разговором, то, конечно, где-нибудь сразу же недалеко от того места, на котором я сейчас сдох, снова проиграю. Поэтому, как говорится, попытаюсь пройти и поставить побольше престижного рекорда молча. Поэтому, как говорится, погнали.
Так, ну все, ну вот и закончилась последняя, третья попытка. Вот такой, как говорится, рекорд я поставил. Ну, в принципе, нормальный такой престижный рекордик. Можно сказать, уже почти половина. Все, третья попытка закончилась. Ну, в принципе, нормально. Можно сказать, это была последняя связанная серия с официальными уровнями. Может быть, в будущем когда-нибудь будут, ну, может быть, новые другие разные серии, связанные с официальными уровнями. Только более такие новые, такие крутые. Ну, вы сами знаете, в общем. Так, ну что же, ну вот и, как говорится, я разобрался с этим уровнем, подвел итог. Так что, как говорится, ну вот и наша серия подходит к концу. Надеюсь, вам понравилась эта серия. Не забудьте подписаться на канал, нажать колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ставьте лайки, пишите свои комментарии, комментируйте, рассказывайте друзьям и так далее. Так что, как говорится, с вами был Егор, и вы были на канале Tenshel. Рад вас был видеть на своем канале. Всем пока-пока, и увидимся в новых будущих видео.